Здорово, ребята, давно не виделись. Я тут сижу, монтирую первый пилотный выпуск своего видеоблога. Сегодня 5 января 2021 года. И я думал, что начну год с видеоблога, буду делать каждый день видеоблог. Но мы так круто провели 1 января, потусили у ребят в Девяткино. На самом деле, не само как таковое встречание Нового года было самым классным, а 1 января, когда все проснулись, те, кто домой уезжал ночевать, тот вернулся, и мы целый день провели вместе с друзьями, это было очень здорово, мы играли в какую-то отгадалку, мы готовили салат, мы делали еще какую-то еду, мы смотрели салюты, которые взрывались за окном. Мы смотрели старые клипы, это было очень здорово. Ребят, если вы меня смотрите сейчас, большой вам привет, респект. Очень душевно посидели. Вот, и в итоге в конце этого всего я понял, что мне хочется просто побыть одному. И еще намечалась поездка к брату, он ждал ответа, типа, приедете вы когда-нибудь скоро или не приедете. Вот, и мы хотели вроде ехать, сами себя подгоняли, но потом в один момент поняли, что нужно, ну вот мы с Таней поняли, что нужно посидеть, зарядиться энергетикой какой-то, просто посидеть дома, побыть дома, ничего не поделать и поразмыслить вообще над тем, где ты сейчас находишься, в какой точке. Это что-то из незримого. Вот, и так вот прошли эти 2, 3, 4 число, сегодня 5. Кстати, у меня еще есть кое-какие новости насчет этого. Реально большое дело для меня, хочу им похвастаться немножко. Я закончил редактирование вокала на свой трек, который уже давно хочу выпустить, но никак руки не доходили. Не доходили, вы понимаете, о чем я. Вот, я закончил редактирование, понял, что, в принципе, все у меня готово, написал звукорежиссеру, который будет сводить его, и он мне сразу практически ответил, скинул условия, скинул требования к файлам. Я все это вчера реально целый день с утра до вечера, до позднего вечера, там до 11, сидел, готовил эти файлики, собрал архив, сделал ссылку. И вот я ему скинул и жду теперь от него ответа. Вот такой молодец. Сам себя не похвалишь, никто не похвалит. Вот, мне реально я очень горд за это. И идем дальше. Посмотрим, что будет дальше. Ну, в смысле, не посмотрим, а мы сделаем это дальше сами. Ну, то есть, вот. Я внешний, я внутренний. Вот. Ну, а тем временем мы сегодня купили билеты до Твери. Мы едем к брату, он живет в Подмосковье. Он нас заберет на машине. Там совсем отдаленное пространство, отдаленная деревенька, окруженная таежным лесом. И это что-то с чем-то, это интересный. Мы вот были летом в гостях. У него есть банька. Я очень обожаю баню. Так что, ребята, зовите меня в баню, если кто-то ее имеет и любит ходить туда. В общем, сегодня ночью мы едем на поезде до Твери, завтра утром мы уже будем там. Так что до скорого. Хорошо это или плохо, я не знаю, но я достаточно много общаюсь с людьми, хожу в гости, люблю ходить в гости, просто оказываться в новых местах, в новой обстановке. Постоянно делаю перестановку у себя в квартире. Что вы насчет этого думаете, кстати? Это уход от реальности и непринятие ее, какая она есть, постоянные перестановки, постоянное нахождение в новых местах. Или это, наоборот, признак творческой личности или чего-нибудь еще, я надеюсь, хорошего. Вот, сегодня перед поездом мы идем в гости, у Ромки будет день рождения, точнее, вчера был 4-го, вот мы и поздравим. Так что общение выше крыши просто на себя порой времени не хватает, но мы это исправим.
фокусируется. Вот, теперь фокус есть. Куда мы едем? Мы едем в Тверь. Начинается новый день, и мы прибываем в Тверь через 1 минуту. Всего доброго, до свидания. Следующая остановка — вокзал и электрички. Надо разобраться, где это. Сам себе режиссер. Чё? Жизнь такая. Нанимать уже не приходится. Все ушли в онлайн. На скорость номер 100, Санкт-Петербург. Ну ты рокер. Красивые, когда елки в этом снегу, классно вообще смотрится. Где в каком-нибудь флажках. Там, где они выходят такие. Да, да. Все такое каждая веточка. Подшипник? Да, вот прям поворачиваешь и дует. А мы можем на Сузуки поехать, прогреть ее, если что. Ирка заодно машину прогреем. Можно было бы на лыжах съездить покататься, но вот ребята сейчас ездили на базу, да, там говорят очереди нереальные. За 2,5-3 часа там 3 раза скатились, может 4, что-то такое. Все в очереди, ну там ты в очереди стоишь и стоит спуск что-то там 250 или 200 рублей. То есть ты платишь эти деньги просто, чтобы в очереди стоять. Зачем? Можно на беговых съездить. Вы на бегу катаетесь? Да, с удовольствием. Вот на беговых есть база там, может попробовать можно будет завтра, не знаю там, когда. Мы когда в Павловск приезжали, там вот в лесу база. Не была. знаю, сколько стоит, но там, Катались. я думаю, дешевле, чем горный. Там за 200 рублей можно покататься, за 300 можно. А что там, чурки истаскал, все? Дрова перерубил? Чуть-чуть осталось здесь, я уже закинул. Я заболел, я как раз как бы стал таскать, я заболел, пришел. И нарубил уже, таскал. Сейчас по морозу, они знаешь, как хорошо колоться будут? Нет, там осталось 2 буквально. 2. Там. Ну сейчас, после зимы, как сказать, самое идеально сейчас рубить их весной. То есть, допустим, апрель, еще морозы настанут. Ребята, мы едем на рыбалку. Едем на озеро, на разведку, есть ли клев. Вот, с братом. Вот ребята там. Ну ты блогер, Андрей, я вообще не могу. Здорово, ребята. Мы прибыли на рыбалку. Пройдем через стадион на озеро. Большой толстый. Васенка. Навьюченный. Да, у меня на южном такие сапоги. Здесь очень круто. Помочь? Нормально? Ты снимаешь?
Нормальный лед? Сейчас посмотрим, сколько. Вон, дофига, сколько. Смотри, вон сколько. О, 30 сантиметров? Вон сколько есть, смотри. ну дофига. Ну. Вот я опускаю. Вот зацепил. Вот смотри, вода где. От верхней этой штуки. Ну вот от верхней, да. Такой сантиметр 30, наверное. Нормально, конечно, мы почти не провалимся. А? Мы не провалимся. Здесь рыбы нет. Попробуем. А? Не, ну все же не зря сидят, правильно? Тебя толкнуть? Вау, это супер! Круто? Да. Надо поворотик только там делать. Так, понял. Все, вставай, вставай. Ага. Вот так вот надо горке застыть, говорили. Привет, ребята. Завершается этот день. Сегодня могу похвастаться потрясающей снежной горкой, которую мы с ребятами сделали, замастерили. Вот сегодня пойдем в баньку. Ну, такой пока видеоблог получается, просто о жизни. Но на самом деле я же для себя это делаю. Вот. Пока я на выходных, поэтому даю себе время на отдых, даю себе время на ничего не делание. Я на самом деле очень круто поработал лопатой, вот этой вот лопаткой. Вот тут две стоит. Вот. Раскидал много снега, обожаю возиться со снегом. Я не знаю, почему меня потянуло в Петербург. Там только за городом снег, а я живу в городе. За городом нет ни дома, ни дачи. И друзей со снегом тоже нет. Вот только брат в Подмосковье со снегом. Вот тут потрясающе. Очень круто. Среди тайги полная тишина. Вот только послушайте. Слышно только, как люди топают по деревянным половицам. И снег поскрипывает на крыше. Я не знаю, что еще слышно. Просто тишина. Все, до скорого. Может, пусть они возьмут детей или что, или же? А мы? А вы сдали на машину. Здорово, ребята.
Мы попали в очень крутой поезд. Рускеал стрела. Сейчас я уточню название. Один момент, когда я говорю «Привет, ребята», я имею в виду и ребят, и девчат. Вот, может быть, буду оговариваться, что типа «Привет, ребята и девчата». Мы едем в поезде «Рускеальский экспресс». Тут выдается вот такая газета, надо отзеркалить, или будет уже видос нормальный, наверное. Здесь есть какой-то вагон-ресторан и очень классный проводник. Он очень внимательный. Тут настолько классная в туалете как бы тема. Извините, что я показываю вам туалет, но вы видели в туалете в поезде в России вот такую штуку? Ой, капает. Короче, я тоже не видел. А вот такую штуку вы видели? Там еще водичка течет, когда вот сюда. Ай, сори. Вот. А вот эта штука вообще детей пеленать. И это все в одном туалете. Замечательно съездили к брату. Когда я переживу вот все эти эмоции, ну, я вам расскажу, как все это было. Строили горку, классную горку. Я вчера ее доделывал лопатой. Ночью катал. Там снег выпал, нужно ее заливать. Похоже, это знак. Здесь у проводника нет ни снеков, ни печеньков. Ничего такого, я пошел в ресторан. У меня 250 рублей. У-ху-ху. Полная зима просто. Ну ладно, пойдем. Ё-моё, тут же очень холодно. О. Это что-то нереальное. Ты выходишь из теплого вагона в прохладный тамбур, открываешь и проходишь просто через зиму. Вот посмотрите, что там происходит. Все обледенело. Забавно. Идем дальше. Так, еще одна зима. Ого! Ого! Ресторанчик. Просто. Чтобы вы понимали. Здравствуйте. Так, тут миленько. Зима. Здравствуйте. Я добыл еду. Здорово, здорово, опять это я. У меня такое заспанное лицо, я спал 1 час. Мы по-прежнему едем из Москвы в Петербург на поезде, на Рускеальский экспресс. Хорошо здесь ловит интернет, и я сейчас смотрел видеоблог, очередной выпуск «Мальчонка на миллион», где-то 1,5-годовалой давности, как бы инфа про концерты. И я смотрел, да, видимо, я сильно заспался и не могу мысли вообще в кучу собрать. В общем, я посмотрел несколько видосов и вышел в туалет, оторвался от вот из той атмосферы, вышел обратно, вот, и я понял, что
во-первых, я понял, что я хочу поговорить об этом. Фу, так, все, соберись. Я посмотрел несколько этих видосов и погрузился в совершенно другую атмосферу. Я там писал комментарии, причем, когда это делал, я вспоминал, как я тоже ездил на фестивале, вспомнил все эти классные моменты, ну, из своего опыта. Вот, я вышел в туалетную комнату и понял, что, блин, я же еду на поезде по-прежнему. Ну, только что я был недавно и на Парклайве в 2019-м, и... Так, я немного прошелся, перешел в другую туалетную комнату, потому что там забыл закрыться, и мне, короче, помешали. Вот, я вспомнил, как я был на Парклайве в 2019 году, как на Инфест в 2017, как на Кубану ездил и жил в палаточном лагере, это так круто. Спасибо, Эндрю, тебе за эти эмоции, ну, в смысле, за тот момент, который меня натолкнул вспомнить это все. Вот, и я понял, что хочу немножко поговорить об этом с камерой, вот с этой камерой. Но я все равно поражаюсь тому, как я погрузился вот в этот видеоблог. Не в этот, который ты сейчас смотришь, а в тот, который я смотрел только что. Ну, и я вообще оторвался от реальности. И вот насколько, не знаю, там мозг так работает или что, или может быть это знак от вселенной. Это очень круто. Я до сих пор пребываю в таком взволнованном, странном удивлении. Ну, все, короче. Да, еще кое-что. Мы скоро приезжаем, буквально через 2 часа. Поедем обратно домой на каршеринге. Я осваиваю каршеринг. Кстати, в Москве я катался на машине, за рулем сам. И вообще я хотел в этом блоге отметить большое гостеприимство моего брата и его семьи. Василя, Иры, Даня. Ребята, вы потрясающие, прям я вас люблю. Я дико рад, что общаюсь с моим братом. Может быть, как-нибудь расскажу про брата. Он тоже сыграл определенную роль вот в моей личной жизни, в моем переезде. Реальная жизнь поменялась кардинально. Хотел показать вам этот крутой поезд. Сема, здорово. Привет. Открой шторочку. Это обычный плацкарт. И это все выглядит примерно так. Здесь есть полка. Очень крутая штука. Здесь есть свет, питание, USB и розеточка с обеих сторон. Стол очень длинный. Верхняя полка здесь вот с отверстием для головы, если придется присесть. Очень удобно, очень круто. Кстати, шторочка закрывается и тебя вообще не видно. Как тебе? Шикарно. Кайфово, да? Да. Отлично. Ну вот и подходит к концу наша поездка. Семка сейчас надо мной будет смеяться, потом и скажет: ой, какой ты классный блогер, типа. На самом деле, мы очень классно отдохнули, правда, ребят? Да. Очень круто, да. И на самом деле я понял цену тишине, которая бывает в природе, когда ты просто оглушен тишиной, что-то типа того. В общем, едем домой, заряженные энергией, на позитиве. Я вот точно на позитиве. В поезде немного расслабился, но сейчас опять прихожу в тонус за рулем. И вот так начинается наш год. Ну, точнее, так начинается мой год и год всех остальных, кто вокруг меня. Ну все, пока.